Привет! У нас на обзоре идеальный мотоцикл для тех, кто любит ретро-стиль Motoland Scrambler 250. Мотоцикл оснащен одноцилиндровым четырехтактным двигателем воздушного охлаждения с балансировочным валом и мощностью 16 лошадиных сил. Стальная рама, бак на 9 литров, бак открывается ключом, расход топлива всего 3 литра на 100 километров. Все это гарантирует надежность и низкую стоимость владения байком. Телескопическая вилка перевернутого типа спереди, пружинный моноамортизатор сзади, надежные дисковые тормоза, а также удобное мягкое сиденье. Все это гарантирует комфортное, а главное безопасное вождение на любой дороге. Также в комплекте есть зеркала заднего вида, есть защита тормозного цилиндра, подножки пассажира, а также ручки, чтобы пассажиру было удобно держаться и он не выпал по дороге. Фара яркая, светодиодно линзованная. Имеются поворотники и стоп-сигнал. Приборная панель электронная. Мотоцикл заводится легким нажатием кнопки электростартера. А какой благородный звук! Motoland Scrambler 250 – это надежный компаньон в ваших приключениях в городских джунглях.